Я слышу стук часов. Секунда за секундой уходит в прошлое, приблизив смерти час. А кто-то в этот миг, в войне, в нужде и горе, сквозь зубы простонав, вздохнул в последний раз. Я слышу стук часов, как колокольный звон теснят мои мечты о долгой, чистой доле. А кто-то пожелал в своей последней воле, чтоб скорая услышала его печальный стон. Я слышу стук часов, я верю, и я знаю, секунда эта в жизнь меня ведет. Не прах, не смерть я выбираю, а царство тех, кто ко Христу зовет. Последнее мгновение наступает. Ты веришь или нет? Конец уже грядет. Последние секунды исчезают, и скоро сам Господь нас в небо поведет. Аминь.